Как звучит настоящий успех? 5 минут с ним знакомы, а он уже хочет обнять меня посильнее. Одна эта колоночка стоит дороже, чем моя жизнь. И она выполнена настолько качественно и приятно, что мне хочется гладить ее до конца времен. Ну что, купили купе? А теперь пытайтесь залезть. Места в салоне нереально много, то есть передо мной еще сядет еще один я. Кожа настолько мягкая, что, мне кажется, меня ласкает лемурский тигр. Руль выполнен из кожи и алькантары. Передняя панелька выполнена из углепластика, из карбона. Очень красиво, охуенно, пиздато и, блядь, дорого, ебать. Это нахуй трешка в Минске.